видел сон. Мы в древнем склепе схоронены, а жизнь идет. Вверху все громче, все нелепее, и день последний настает. Чуть брешет утро воскресенье, труба далекая слышна, над нами красные каменья и мавзолей из чугуна. И он идет из дивной дали, и ангелы с мечами с ним, такой, как в книгах мы читали, скучая и не веря им. Под аркой того свода лежит спокойная жена, но ей недорога свобода, не хочет воскресать она. И слышу, мать мне рядом шепчет: мой сын, ты в жизни был силен, нажми рукою свод покрепче, и камень будет отвален. Я задохнулся в гробе, и больше нет бывалых сил. Молитесь и просите обе, чтоб ангел камень отвалил.